Добрый вечер, дорогие жители Брисполя и гости нашего города. Вот прошел еще один год. Год напряженный, год выборов, год до перемен, год надежд, но год радостей, год огорчений. Этот год каждому принес что-то новое, что-то хорошее кто-то пережил что-то плохое. Конечно, хочется, конечно, хочется, чтобы в новом году все это плохое осталось позади. И было только, только хорошее. Все мы любим наш город, все мы хотим, чтобы он расцветал, чтобы он смеялся, чтобы он светился лучами солнца. Все, что можно сделать для этого, мы делаем. Жители города депутатский корпус, наш мэр. Я хочу поздравить вас с Новым годом и пожелать, ну, во-первых, очень много здоровья. Ну, здоровья вашим близким, вашим детям, вашим внукам. Потому что без счастья нашим наших родных у близких, нету счастья нас. А, Но ну, в этот вечер мы думаем всегда о том, что мы хотим сделать в этом году. Конечно, мы хотим сделать очень много хорошего. Я хочу, чтобы вы в эту новогоднюю ночь, когда, когда забьют куранты, обнялись, поцеловались, потому что нету ничего, ничего дороже и ничего святее, как семейный очаг. Но ничего нет дороже, как родина, как наш родной город и родные места. Подумайте о том, что, что есть исконно вечные семейные ценности. Подумайте о том, что у каждого есть свой долг у каждого есть свои обязанности. Надо, надо подумать о том, что нельзя быть равнодушным к преступлению, к непорядности, к неискренности, к злобе. Это надо искоренять у себя и у своих близких. Я хочу отдельно поздравить избирателей боевого округа номер 8. Это улица Головатова и улица Февральская. И хочу сказать, что, уважаемые мои избиратели, вы оказали небольшую честь, когда вы большинством своих голосов проголосовали за меня, как за будущего депутата. Я хочу сказать, что я всей своей работой, всей своей деятельностью буду направлять на то, чтобы наш округ был лучше краше, чтобы людям жилось намного комфортнее. Не буду вдаваться в подробности, но уже многие ваши наказы я выполнил. И выполнять буду и дальше. Что приходите ко мне, все отлично знают, где я работаю, где я принимаю, позвоните мне, чем могу, я помогу. И чем могу, тем буду помогать. И буду стараться. И буду стучать в двери, которые ей не открываются. Ну и вместе мы будем добиваться истины. С Новым годом вас, с новым счастьем, с новой радостью. Дай Бог, чтобы все у вас было хорошо.